Арка пламени лотоса очищения успешно завершилась. Сяо Янь поглотил его и сильно поднял уровень вместе с Гу Сюнэр. Далее начинается крайне эпичная глава сюжета – война с залом душ и его уничтожение. В трейлере показан этот эпичный момент. 10 святых Альянса выходят против святых зала душ. Они стоят друг напротив друга в ожидании. Альянс Небесного Дворца неплохо усилился за последние годы и вполне может выступить против зала душ. А помните, было время, когда у них Яо Лао на уровне мнимого святого был сильнейшим? Так вот, на этот момент, когда Сяо Янь вернулся в павильон падающей звезды после 2 лет поглощения пламени, теперь Альянс обладает 10 святыми. Вот это прогресс, согласитесь. Яо Лао и все остальные были очень рады видеть Сяо Яня, который 2 года пробыл в пространстве демонического пламени. Стоит сказать, что все очень волновались, так как знали о силе этого небесного пламени. После возвращения Сяо Яня эмоции хлынули, когда учитель и ученик вновь встретились. Яо Лао вытер слезы. На его лице, которое последние 2 года находилось в постоянном напряжении, наконец-то появилась улыбка. Ха-ха, старина Яо, я много раз говорил, что этот малыш не проживет такую малую жизнь. Теперь ты мне веришь? Рассмеялся Сяо Чэнь. Он глубоко выдохнул, увидев, что Сяо Янь вернулся целым. Младший глава Альянса действительно умеет вовремя появляться. Выйдя из уединения, ты можешь помочь и снять с наших плеч часть давления, с которым столкнулся Альянс. Первый старейшина Малой башни Пилюль от радости рассмеялся. Сяо Чэнь сразу же ощутил новую силу Сяо Яня. Первый старейшина, Яо Лао и остальные были поражены. Они с некоторым шоком изучили тело Сяо Яня. Сяо Чэнь был самым сильным из присутствующих, а потому лучше всего мог видеть прогресс парня. «Ты очистил очищающее пламя демонического лотоса?» Яо Лао испугался на мгновение, прежде чем невольно воскликнул. «Мне просто повезло», – ухмыльнулся Сяо Янь. Все присутствующие были в шоке, осознав, что Сяо Янь не отрицает этого. Большинство из них вошли в область демонического пламени и ясно понимали, насколько пугающим было очищающее пламя лотоса. Даже предок башни Пилюль не смог покорить его. Они все думали, что Сяо Яню по счастливой случайности удалось сбежать из области демонического пламени. Честно говоря, никто из них даже не думал о том, чтобы подавить и поглотить это жуткое пламя. Хорошо, очень хорошо. Яо Лао оправился от первоначального шока. В глазах алхимика небесное пламя, подобное очищающему пламени лотоса, считалось божественным объектом, которого искренне желали. Никто не покорял это пламя с тех пор, как Святой Очищения покорил его в прошлом. Но Сяо Янь вновь сотворил чудо. С этим пламенем никто не сомневался, что Сяо Янь сможет в одиночку сражаться с главой зала душ. Ранее мы говорили, что со стороны зала душ будет 3 высокоуровневых эксперта. Глава Хунь Мишен, старик Хунь Мо и недавно прибывший Хунь Тянь Мо из клана Хунь. Так вот, у Альянса не хватало человека на главу зала душ. Теперь же Сяо Янь станет его противником. С помощью Сяо Яня мы сможем справиться с этой атакой из зала душ. Это действительно благословение для всех нас. Все громко рассмеялись. Для них стало большой радостью, что Сяо Янь сможет сдерживать главу зала. Таким образом, он сможет значительно уменьшить давление, с которым столкнулся Альянс. Альянс Небесного Дворца был создан именно Сяо Янем. Он потратил много сил на его создание. Хотя Яо Лао был главой Альянса, все понимали, что Яо Лао просто помогал Сяо Яню управлять этой несравненно большой фракцией. Весь Альянс на самом деле принадлежал одному человеку. И этим человеком был Сяо Янь. Он наконец смог провести время с друзьями и товарищами. Но предстояла крупная битва. За 2 года произошло слишком много мелких стычек между Альянсом и залом душ. Нужна была решающая битва, которая действительно определит повелителя центральных равнин. Это грядущая битва между старой фракцией залом душ и недавно воссозданным Альянсом заставит зашуметь все центральные равнины. После окончания встречи в зале Сяо Янь побеседовал с взволнованным Яо Лао о некоторых делах. После этого разговора он вернулся в свой тихий двор, в котором не был в течение 2 лет. «Папа!» Знакомый, полный радости крик раздался сразу же, стоило Сяо Яню войти во двор. Сяо-Сяо прыгнула в объятия. «Ха-ха, малышка, ты сильно выросла». Сяо Янь улыбнулся, протянул руку и крепко обнял девочку.
Сяо-Сяо тут же счастливо улыбнулась, заставив его сердце невольно наполниться теплом. Здесь был его дом. Независимо от опасности, которую он испытал, он сможет быстро изгнать усталость из своего сердца, как только вернется домой. Сяо-Сяо за эти 2 года сильно выросла. Она постепенно превратилась из шумной малышки в девочку. Несмотря на молодость, она унаследовала завораживающую внешность своей матери. Она вся излучала красоту. Взросление позволило силе Сяо-Сяо расти не по дням, а по часам. С рождения она обладала несравненно сильной душой. Кроме того, в ее теле также рос семицветный питон, поглощающий небеса. Обычными способами никак нельзя было измерить потенциал ее тренировок. Более того, Сяо-Яня удивляло то, что обычно тихий предок Сяо-Чэнь, который придерживался старомодных и странных обычаев, чрезвычайно тепло относился к Сяо-Сяо. Он рассказывал обо всем, что знал Сяо-Сяо в течение этих 2 лет, пока Сяо-Янь пропадал неизвестно где. Казалось, будто он был всего в одном шаге от того, чтобы передать ей всю свою доуци. Она терпеливо ждала, услышав, что ты вернулся. Пока Сяо-Янь с любовью обнимал Сяо-Сяо, нежный голос раздался. Сяо-Янь поднял голову и увидел Сяо-Исянь. Сейчас она излучала большую силу, но мягкость просачивалась в сердце, вызывая ощущение всплывающего на щеках румянца. Она достигла уровня святого. Сяо-Янь подарил ей ценнейший подарок – сущность крови святого желтых источников. Впрочем, это же было и в случае Яо-Лао и королевы Медузы. Наконец, после очищения эссенции крови святого, подаренной ей Сяо-Янем, она прорвалась в уровень святого Доушен одной звезды. Вот как это описывается в оригинале. Пока Сяо-Янь с любовью обнимал Сяо-Сяо, теплый и нежный голос раздался впереди. Сяо-Янь поднял голову и увидел Сяо-Исянь в красивой мантии. Она, улыбаясь, смотрела на него. Сейчас она излучала больше тепла, чем 2 года назад. Излучаемая ею мягкость просачивалась в сердце, вызывая ощущение всплывающего на щеках румянца. «Ты стала святой?» Продолжая обнимать Сяо-Сяо, Сяо-Янь посмотрел на Сяо-Исянь и, улыбнувшись, спросил. Своими глазами и духовным восприятием он, естественно, смог ощутить ее силу святого одной звезды. Она преодолела этот барьер в течение 2 лет, прыгнув через мнимого святого. Эта скорость была довольно впечатляющей. «Это все благодаря капле сущности крови демонического святого», – ухмыльнулась Сяо-Исянь. Она увидела широкие глаза Сяо-Яня и невольно засмеялась. «Цайлинь так и не вышла из безмятежного источника. Тем не менее, нам не нужно беспокоиться. Мы с Цинлинь побывали на территории племени 9 безмятежных питонов. Она, должно быть, встретила что-то хорошее на дне источника. Мы можем почувствовать ее ауру, но мы не можем опуститься на дно источника». Да, с помощью Сяо-Яня Сяо-Исянь стала Доушен одной звезды менее чем за 30 лет. С точки зрения центральных равнин, да и континента в целом, 30-летний святой – это шокирующая скорость развития, примерно соответствующая древним кланам. Что касается Цинлинь, с ней абсолютно та же история. Сущность крови святого, в то время как она была на пике почтенного воина, она достигла уровня святого первой звезды, пропустив этап мнимого святого. Вот как это описывается в книге. Пока Сяо-Янь был Сяо-Сяо и исполнял свой отцовский долг в течение этих нескольких дней, то наткнулся и на Цинлинь. Нынешняя Цинлинь также достигла святого одной звезды. Она достигла чрезвычайно высокого положения в Альянсе, но на самом деле никак не беспокоилась о повседневных делах Альянса. Она все время ждала новостей, касающихся Сяо-Яня. И, как и Сяо-Исянь, была безмерно рада видеть его живым и здоровым, когда он вернулся в павильон. С этих пор на уровне святого они продолжат сопровождать Сяо-Яня, как и раньше, во всех его опасных приключениях. После возвращения Сяо-Яня в Альянс Небесного Дворца, его имя вновь потрясло все центральные равнины. Новость распространилась с огромной скоростью, и вместе с ней резко вырос боевой дух всего Альянса. За время его отсутствия, несмотря на присутствие Яо-Лао, внутри фракции ощущалась скрытая нестабильность, но теперь Сяо-Янь снова стал духовной опорой, способной объединить всех. Его репутация еще больше укрепилась после уничтожения филиала Зала Душ. Простые члены Альянса восхищались его силой, однако высшие эксперты понимали, что это лишь затишье перед бурей. Зал Душ не реагировал открыто, что означало подготовку к решающему удару.
Несколько дней сохранялось напряженное спокойствие. Обе стороны прекратили активные столкновения и усилили оборону. Другие фракции также почувствовали надвигающуюся катастрофу. Все понимали, что исход войны решится, когда в бой вступят сильнейшие эксперты. В это время Сяо Янь провел редкие спокойные дни с семьей. Однако спокойствие быстро закончилось. На 7-й день в Альянс прибыло кровавое письмо от Зала Душ. Вызов на смертельный бой, адресованный лично Сяо Яню. В нем назначалось место и время – Павшая гора через 3 дня. Так начался отсчет к решающей битве. Горный хребет Павшей горы располагался на границе между Залом Душ и Альянсом. Название Павшей горы пришло еще с древних времен. Поговаривали, что достаточно большое количество элитных святых погибло в этих горах в незапамятные времена. Неудивительно, что он был выбран местом, где будет проходить решающая битва. Эти новости распространились быстро, но обе стороны недооценили масштаб. В течение 3 дней ранее опустевший горный хребет с поразительной скоростью наполнился огромным количеством людей со всего мира. Сражение, после которого определится повелитель всех фракций центральных равнин, стало захватывающим событием. 3 дня быстро прошли. Когда на 4-й день утренний солнечный свет прорвался сквозь облака, атмосфера стала чрезвычайно кипящей. Тысячи фигур прибывали. Среди них можно было даже увидеть некоторых старых демонов и великих старейшин некоторых фракций. И вот время настало. Холодный черный туман хлынул во всех направлениях. Зал душ пришел. 7 фигур медленно появились во взоре каждого. Все эти 7 фигур имели огромные и мощные ауры. Многие люди ощущали ужас просто от взгляда на них. Зал душ действительно был достоин носить имя повелителей на центральных равнинах. Они привели сюда 7 святых. Эта великая сила заставляла многих вздыхать в восхищении. Сильнейшими были 3. Глава Зала душ на средней 5-й звезде святого, старик Хуньмо на пике 5-й звезды и член клана Хунь по имени Хунь Тяньмо на 6-й звезде Доушен. Остальные представители были послабее, от 1-й звезды святого до 3-й. Вся область быстро стала темной и холодной после появления 7 экспертов. Даже падающий с неба солнечный свет отдавал по телу холодом. Сила Зала душ на самом деле так пугает. Но со стороны Альянса еще больше – 10 святых. Кто это? Рассмотрим уже завтра. Подписывайтесь на YouTube канал и Telegram Киномикс, чтобы не пропустить. Большое спасибо за просмотр. Ставьте лайк и всем пока.